Добрый день. У тебя есть? Скорее, чем... Что предложит? Доброго. Мне пора. Да помог. Эйвор, так ты...
Спасибо тебе, Эйвор. Врагу не выйти!
Расправь крылья, Сюнин.
столько злобы. Этот край кто-то проклял.
Сюда, на помощь!
Покажи мне. Обрубите запрещено!
Эй, я сам не справлюсь. Yeah.
ценят этот камень.
случилось? Я хотел поймать эту рыбу. А рыба? Ну, у нее были свои планы. Велела бросить в воду все, что есть. Ну, я и бросил. Отлично. Осмотрись, Сюнин. Отлично. Теперь-то все ясно. Не надо стыдиться. Если ты потерял ключ, так и скажи. Я не стыжусь. Хель, тебя возьми. Все так и было. Ключ украла рыба. Так тебя обокрала рыба? Что за глупые шутки? Я не шучу. Да ладно. Рыба залезла тебе в карман и утащила ключ? Что? Не глупи, я... Ну, я дал ей этот ключ. Ты что? Ты дал наш ключ рыбе? Она была очень убедительна. Хочешь ключ назад? Иди и говори с ней сама. Не надо стыдиться. Если ты потерял ключ, так и скажи. Я не стыжусь. Хель, тебя возьми. Эй, вы. Что это за история с рыбой-вором? Мой брат утверждает, что рыба, которая охраняет эти воды, опустилась до воровства. Охраняет эти воды? Должно быть, это страшное создание. С клыками, щупальцами и глазами по всей голове, да? Достойный противник для владыки Асгарда. Нет, нет. Это обычная рыба. Но огромная, да? Да нет, не особенно. Но зато хитрая. Тут месяцами не клюет. И все из-за этой самой рыбы. Ну, хорошо. А что с кражей? Эта рыба сумела выудить у моего брата наш с таким трудом добытый ключ. Слышали бы вы ее. Если ты выловишь эту рыбу, забирай себе и ключ, и все, к чему он подходит. Только от рыбы избавься. Ну? Возможно. Посмотрим, на что способна эта тварь. Посмотрим? Нет уж. Тебе надо, ты и лезь в озеро. Я пошел. Да, тут наверняка есть не такое опасное место для рыбалки. Явись, чудище из глубин! Больше ты не будешь терзать тех, кто приходит к этим водам. Встреть свой конец от рук Хави! Защищайся! Шутки. Я же не вламываюсь в Асгард и не вытаскиваю тебя из дома. Ага, ты явно не рыба. Нет, ну и не враг тебе. Я видел, сколько меда в тебя вошло в Йотунхейме. Это было страшно. А потом от Сутунга едва не осталось мокрое место твоими усилиями. Только дурак решит бросить тебе вызов. Однако ты сумел меня поймать. Многие пытались, но тщетно. Тебе нужен этот ключ, верно понимаю? И чтобы ты оставил эти воды? Нет уж, ни за что. У меня тут дом. А дверги все время сюда лезут. Покушаются на мою жизнь и на жизнь моих соседей. Я такого не терплю. Так что я им мешаю, но страдает только их гордость. Думаю, ты защищаешь свой край куда яростней. Да, верно. И, как ни странно, я понимаю, о чем ты. Тогда возьми свою добычу и оставь меня. Жизнь рыбы полна удивительных чудес. Так что я буду охранять эти воды, пока жив. Будь по-твоему. Надеюсь, этот сундук стоит всех моих усилий. Плавать в покое. Вот что мне нужно. Ни забот, ни тревог. Лишь движение и поток. Как странно снова иметь ноги. Я нашел самую глухую дыру в Свартальфайне.
Но двергов здесь все равно видимо-невидимо. Я буду охранять озеро и его обитателей. Это и честь, и мой долг. Братья, сестры, слышали? Озеро в безопасности. Одна тут беда. Поговори мне с кем. Еще висит этот смрад. Ну-ка, что будет, если подвигать лучи? Так, и куда это направить? Кажется, получается. Thank you.
должно совпасть с дверью.